Меня зовут Карина, и сейчас я иду на съемку рубрики Звездный гость. И сегодня я хочу вас познакомить с юной, но очень талантливой девочкой Евой Аш. Многие помнят и знают ее по проекту Голос Дети. Ева была в команде Потапа. Привет, Ева. Привет. Ева, поделись или зрителями своими ближайшими творческими планами планируется запись моего первого диска. Он уже выйдет в мае в 20 числах. Это будет выпуск моего диска перед значимой поездкой для меня в Израиль. Израиль и Украина разом. Мы та фестивалю, чтобы помочь детям-сиротам Украины. твоя жизнь после участия в проекте? Моя жизнь в общем не изменилась, но у меня появилось очень много новых знакомств и новых друзей. Как ты стала заниматься вокалом и кто тебя в этом поддерживает? Я занимаюсь вокалом с 4 лет, но профессионально с 6 лет. Мой первый педагог по вокалу Татьяна Анатольевна Пискарева. На данный момент я занимаюсь Еленой Игоревной, но все равно каждую неделю пытаюсь встречаться с Татьяной Анатольевной. Я ее называю «мама музыки». Я их люблю. Связываешь ли ты свою дальнейшую жизнь именно с вокалом? Или есть другие планы? В данный момент мои все желания и планы связаны именно с вокалом. Я не представляю, как буду жить, если не буду петь. На проекте ты исполнил очень взрослую песню про папу. У меня глаза северных цветов, и мне не нужны тропические страны. Я всегда с тобой. Уехал слишком рано. Есть ли в твоем репертуаре еще взрослые песни? Исходя из того, что я очень рано начала заниматься вокалом, так получилось, что все детские песни я уже перепела. Поэтому у меня в основном в моем репертуаре только взрослые песни, потому что они с глубоким смыслом и пока не поймешь каждую песню, ее невозможно будет исполнить. Ты испытываешь, когда выходишь на сцену? Обязательно волнение и страх, но после того, как я начинаю петь, я просто проникаю с музыкой и они просто уходят. Мешают ли тебе занятия вокалом, учебе в школе или тебе удается совмещать? Конечно же, мне удается совмещать после стольких лет практики. Я знаю, что ты выступаешь в составе группы Show Dolls. Расскажи нам подробнее об этом. Группа Show Dolls вообще состоит из пяти девочек. Это Карина, Настя, Милаша, Полина и я. Мы все как одна большая дружная семья, потому что иногда даже бывает так, что я с ними провожу больше времени, чем со своей семьей, потому что постоянно занятия, концерты, репетиции. выступать сольно или в коллективе? Я даже не знаю, как ответить на этот вопрос правильно, потому что в коллективе, когда ты выступаешь, ты чувствуешь поддержку других, тебе не так страшно. А сольно ты, конечно же, развиваешь себя как личность. Мне нравится выступать и так, и так. Я не знаю, как мне больше нравится. Я не могу в данный момент на этот вопрос ответить, потому что мне и там и там очень нравится. Что важнее, красота или же талант? На мой взгляд, важнее талант, потому что если быть красивой, красота тебя не спасет в любых обстоятельствах. А талант, ты умеешь, ты можешь себя выкрутиться в любой ситуации. Спасибо тебе за интересное интервью. Приятно было пообщаться. С вами была я, Карина Соченко. Смотрите нас каждую субботу и воскресенье. Вы были на канале «Правда тут. Всегда нормально. Всегда тоже с ним.